демократичная страна. Оплата труда проплаченного митинга. Так, да, да, да. Мы да. начинаем. Вот, так, сразу группа да, людей да, из успешной да, краины э, ждет своего куратора, бригадира, как они называют, для оплаты. Э, кстати, нам сказали, 50 гривен из успешной за часы и СДП, социалисты, 100 гривен за час. Дай, О, вот. Дай сюда. краина как раз. Ну так, за проплаченные митинги. Ну а что, как раз сейчас оплата идет. Ну да, мы так и поняли.

Кураторы. А вы от какой партии хоть? от какой партии Без камер. Опа. О, уже и угрозы начинаются. За оплату труда. Правда, Правда, Сколько? 50 или 100 гривен час? Сколько? Ребята, Дело в том, что у меня люди отработают на раздачные службы. Человек приехал получить свою зарплату. А они следят. У нас есть кадры, там где они. Эти же люди. У меня есть что они у меня работают. Пожалуйста. То есть вы нанимаете проплаченных людей на митинги? Нанимаете или нет? Или как? Компания Харьков на ладони. Рекламная компания. О, Занимается караваном и пусть и рекламный Пошли. Так вот интересно, почему Харьков на ладони, а деньги э, боятся отдать.